Salut, ça va? Je m'appelle Lucie. Это 5 минут французского. Надеюсь, вы готовы для следующего урока. Поехали. Тема сегодняшнего урока. Adjectif démonstratif. Démonstratif. Что такое démonstratif? Démonstration, да, демонстрация чего-то. Дословно это прилагательное, указательное. Когда мы хотим вот продемонстрировать, да, вот на какой-то предмет указать, вот именно этот стол, да, именно эти зрители, именно это окно или эти дети. В русском языке это местоимение, если я не ошибаюсь, во французском языке это указательные, прилагательные. Указательные, указываем. Прилагательные прилагаются к существительному. То есть можно сразу сделать вывод, что после adjectif démonstratif у нас идет существительное. Есть несколько видов adjectif démonstratif. Давайте рассмотрим все. Итак, первый пункт. У нас есть для мужского masculin singulier, мужской род единственное число, у нас есть две формы, аж две формы. Это форма «с», две буковки, «с», «с», и вот такая форма из трех букв. Сейчас я вам объясню, когда же мы их ставим. Давайте рассмотрим пример. Если у вас слово мужского рода и начинается на согласную букву, то мы выбираем форму «с». Например, «ce garçon» – этот мальчик. Вот этот мальчик – «ce garçon». «Ce garçon» – вот этот какой-то там мальчик, который сидит. Но если у вас существительное мужского рода начинается на гласную букву или на букву «h», то мы с вами выбираем вот эту форму. Давайте посмотрим пример. Cet arbre. Cet arbre. Слово arbre – это дерево. Слово мужского рода начинается на гласную букву, поэтому мы выбираем вот эту форму. Ну, в принципе, это логично. Если бы мы выбрали эту форму, было бы что? Ce arbre, ну вообще не звучит. В французском языке он язык точный. Там река, там речь течет как речка. То есть там должно быть все очень красиво. А вот cet arbre звучит получше, как мне кажется. Итак, cet arbre, и мы не забываем, что мы, да, вот Т соединяем с А, получается звук, читаем вместе, да, cet arbre, связывание у нас здесь, cet arbre. Дальше, следующее слово отель. Отель это мужского рода, отель, начинается на H, и мы с вами тоже выбираем форму вторую, получается cet hôtel. Cet hôtel. Так, давайте еще раз повторим эти примеры. Ce garçon – этот мальчик. Cet arbre – это дерево. Cet hôtel – этот отель. Cet hôtel. Так, теперь переходим к женскому роду. С женским родом все проще. У вас есть для féminin singulier женский род, единственное число, есть всего лишь одна форма. Sept. Sept. 5 букв. C-E-T-T-E. Set. Дубль Т не забываем, да? Мы ставим этот adjectif démonstratif перед любыми словами женского рода. Неважно, с какой буквы начинается. Давайте посмотрим на примерах. Cette femme – это женщина. Cette femme. Либо cette armoire – этот шкаф. Cette armoire. Слово шкаф во французском языке женского рода, да? Cette armoire начинается на гласной, но нас это не интересует. Как я уже сказала, форма set относится и к словам женского рода, которые начинаются с гласных, и к словам женского рода, которые начинаются с согласных. Давайте еще раз прочитаем эти примеры за мной. Cette femme, cette armoire. Прекрасно. И последний пункт. У вас множественное число, здесь тоже все просто, плюриель. Плюриель это множественное число, я вам нарисовала мальчика и девочку, то есть и для мужского рода, и для женского рода. У нас одно и то же указательное прилагательное. Это форма «с». «С» мы не читаем, да, то есть если просто говорим «с», не читаем. Но когда-то будет это «с» все-таки читаться, сейчас мы посмотрим. Но тут вопрос о связывании, об этом у меня тоже будет видео попозже. Итак, все choses, эти вещи, ну какие-то там вещи, не знаю, эти вещи, все choses, слово chose женского рода, да, выбираем все равно все choses.
А дальше, ces enfants. Вот здесь у нас будет связываться, да? Почему? Потому что следующее слово начинается на гласный, на гласную букву. Ces enfants, эти дети. Ces enfants. Давайте дальше с вами немного потренируемся. Я вам написала несколько примеров. Несколько слов, 5, и нам нужно выбрать правильный адъектив демонстратив. Давайте анализировать. Первое слово супермарché, супермаркет. Супермарché – слово какого рода, мужского или женского? Мужского, слышит, кто-то кричит, мужского, молодцы, мужского. Итак, это единственное число или множественное? Единственное, да? Поэтому выбираем какой адъектив демонстратив? С. Кто правильно сказал, заработал 5. Ce supermarché. Этот супермаркет. Ce supermarché. Дальше. Église. Церковь. Но мы смотрим, у нас на конце S множественное число. Église. Церкви. Значит, какой мы адъектив демонстратив выберем? Угу. C. Правильно. C, E, S. Ces églises. Делаем связывание. Ces églises, эти церкви. Ces églises. Хорошо. Дальше. École. École – это школа. Слово женского рода. Поэтому мы выбираем какой адъектив демонстратив? Cette. Кто сказал ce? Нет. Cette. Молодцы. И еще слово магазин, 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 слово мужского рода, выбираем единственное число, да, выбираем какой адъектив демонстратив? Ce, браво, très bien. Ce magasin. И последнее слово endroit, endroit это место, endroit, слово endroit я вам подсказываю, мужского рода, единственное число у нас, какой выберем адъектив демонстратив? Смотрите на первую буковку, гласная, да, значит выбираем «се». Ну, она читаться как будет, да, то есть будет всегда читаться как «set», да, потому что у нас следующее слово после этого всегда будет либо с гласной, либо с «h», поэтому будет произноситься «cet endroit», связываем, «cet endroit».